Сегодня прошла фотовыставка фоторабот Спицыной Татьяна Борисовна. Татьяны Борисовны. Ксюша, расскажи, пожалуйста, по поводу творчества Татьяны Борисовны. Вот здесь мы видим птиц, которые прилетают, гнездятся в республике Коми. Так, Татьяна В основном Борисовна? в Сыктывкаре в самом. В Сыктывкаре, да? Как давно вы увлекаетесь фотографией? Ну, где-то так-то увлекаюсь всю жизнь, а вот именно птицами увлеклась в течение где-то последнего года. Расскажите, пожалуйста, немного о своих работах. Ну, давайте начнем прямо с первой. Давайте с первой. Это каменка. Эта птичка издали кажется, как будто обычный воробей. На самом деле она очень такая красивая и необычная. Я лично ее в прошлом году первый раз только и увидел, когда на объектив стала приближать. И дальше что? Что у нас? Тут идет у нас синица. Зимняя, самая настоящая. У нее реснички заиндивели. В самый-самый мороз она была снята под 40 градусов. Поэтому она такая распушенная и заиндевевшая, скажем так. Так, вот эта синица. Тоже замороженное колечко, я уже не помню от чего, круассана или от чего-то. Но, в общем, она его катала, грызла и всякие там эти акробатические упражнения делала. Здесь, ну, просто так попался кадр, как будто вот она какой-то прапорщик, к примеру, да, это рядовые стоят все на вытяжку, смирно равнясь. Синичка и 3 воробья, да? Мгм. Это просто снегири далеко. Просто мне понравилось, что они так красиво сидели, как яблоки на дереве. Ну, здесь снегирь сидит на, на снегу. Ниже желтоголовая трясогузка распевает песенки, пока его жена таскает червячков в гнездо, он, значит, там траля-ля. Это, по-моему, какая-то из славок. Или камышовая. Ну, в общем, что-то я путаюсь в этих названиях немножко еще. Может быть, пеночка. Здесь ворокушка, тоже летом снята в прошлом году. Кормит своих там птенчиков. Червячка. Гусеницы. Да, гусеница. Ниже это чечетка. Они вот сейчас уже только что прилетели. Ну, недавно, в конце марта. Это самец. Самочки не так ярко окрашены. А как вы отличаете их? Ну, самочки, говорю, не так ярко окрашены. На голове у нее нет красного пятна, а грудка такая, ну, не сильно красная. Тут синица просто на жердочке, это кормушка. И просто, а это все думают, что это ягоды, это не ягоды, это машины фары светят, и как бы вот расплылось так получилось. Просто яркое пятно. Это грач снят буквально вчера-позавчера. Вот они только недавно прилетели. Да, грачи прилетели. Поэтому гордо важно ходит, запечатлен. Здесь просто синица, мне понравилось, что она так выглядывает, типа, кто там? И, ну, не знаю, акробатическая такая поза. А здесь как будто она летчик и что-то там хочет сказать. Полетели, не полетели. Ну, Это самец? Это я не знаю. В синицах я не разбираюсь, самец или самка. Они похожи. Но самец чуть покрупнее. Это стая свиристелей. В этом году их совершенно у нас что-то не видно, потому что все объедено с осени, и они, видно, где-то пролетом идут. Не знаю. А в прошлом году было очень много, потому что рябина висела до весны. Это тоже свиристель. По-моему, по осени я его еще снимала. Так, здесь, по-моему, я не знаю, это ворокушка, это просто так на закате, там не поймешь, какая птичка. Она очень хорошо распевала, прям соловей типичный. На закате там просто отблески. А это снегирь, акробатический номер. Вот у него лапки, и он просто вниз головы там ест вот эти вот семена выгребает. Не сразу и понятно, конечно, что это. Так, сова. Сова это снимала я в аэропорту, где я работаю. Она летает прямо днем, болотная сова вообще у нее название. Вот они как бы и днем, единственная из пород сов, которые и днем тоже могут такое в дневное время летать. А обычно они ночные же как бы хищники. Вот они обычно мышкуют тут. Ныряют вниз головой и уже взлетают, уже мыши. Прямо на аэродроме, да? Да, Шум на самолетов им не мешает? Ну, когда самолет взлетает или что, она как бы укрывается куда-то, отлетает. А так в основном хоть бы хны. Так, это у нас самочка горехвостки. Она не такая тоже яркая, горехвостки вот целка нет.
фотографию другую, где самец, он ярко-рыжий такой красивый. Ну, это просто летняя на коньке крыши. Ниже это чибис. Просто фон красивый, тут мы оставим. Их тоже, это тоже в аэропорту. Их там очень-очень много. Они там гнездятся прямо вот вдоль взлетной полосы. Их там тучи. Не боятся? Нет, не боятся. Ну, это просто воробьи. Воробьиные разборки на кормушке. Типа вас тут не стояло, показывает крыло. Это Это просто воробей такой взгляд, что тебе надо. очень красивый. Так, здесь у нас, значит, это просто взгляд нацелен на шмеля или на какого-то, не знаю, сейчас либо последние кадры, последние минуты жизни вот этой мухи, там, последние секунды даже, скажем. И через секунду она ее вот цопка нет. Это свиристель, осенью вот снимала, когда яблок еще было много этих диких. Это у тебя На даче? Нет, это в городе где-то здесь вот, А, на красных партизан, там яблонь много таких. Это просто по, на машины, как называется, радио. да. На антенне. На антенне, да. Просто повязана ленточкой, и он так красиво сидел, что прямо вот... Воробушек. Да, победитель. А кошку это просто сюда в выставку, чтобы как бы разбавить, что типа вот птички-птички, но они могут и... На них, на любую птичку найдется кошка, скажем так. Ну, просто перышко, вот она как будто бы она кого-то съела. Ну, это моя кошка. Так, ну, тут просто сорока смотрит вдаль, ну, на крыше она как бы, я с другой крыши, там, не с крыши, с чердака снимала, и просто она Сорока в просторы. мечтает, да? Да, да. Это какой-то из куличковых, не знаю, их там столько сортов, не сортов, а как видов, так что я даже не могу точно сказать, кто это. Ну, какой-то кулич. Так, и здесь это сорока, стрекотала, ругалась очень долго, на ветке сидела. Вот открыла пеночка, по-моему, весничка. Ну, их много тоже там видов бывает. Это вот сейчас зимой, когда были морозы, очень заиндевевшие были елки, поэтому красиво сидела. Бароны. Угу. И снегири на верхушке у нас огромная елка, там вот в аэропорту тоже. Ну, просто как приблизила, так получилось, что один сидит, голову на меня смотрит, наклонил, а второй подлетает. Ну, все вроде так. Спасибо. Успехов вам дальнейших. Очень Мгм. Спасибо и вам приятно и тоже. интересно. Мгм. Дай бог здоровья. Вам тоже взаимно.